отварных раков к ним закуска у нас будет брускета с хвостами креветок и сальса из томатов uh -huh. и базилика начнем с того что конечно же мы будем варить раков раков нужно варить в большом количестве воды uh -huh. к ним нужно большое количество соли то есть фактически пропорция такова что на одного рака идет не менее 150 грамм воды и к этой пропорции идет почти полная столовая ложка соли еще раз, димочка Давай, знаем мы с главным ингредиентом сегодняшней стравы? Ну, в первую очередь э, рак должен подавать признаки жизни. Ага. По возможности он должен быть бодрым. Э, и вот еще один важный показатель, когда открываешь ему вот его хвост, он светлый, без каких-то там э, потемнений. Сам рак тоже светлый. Ага. Ну и то, что он живой, это основной критерий. Я Он посполнился в мне... твоих руках. мне медаль, у ради чего-то смачного. Так, добре. Еще работы далее. У нас закипая водичка. И это у нас вышло очень быстро. Вода закипела с помощью нашей чудесной многофункциональной и просто даже красивой плиты. Обычно воду солят в начале. Так. А я же делаю это в промежуточном этапе. Угу. То есть сначала я туда помещаю а, травы угу. пряные. Мы опускаем раков. Так. Ну, что они э, гинут миттело. Так и есть. Mm -hmm. У них сразу же температурный шок, и они сразу же погибают. Uh -huh. А какую кількість раков нам потребно на хорошую компанию? Э, ну, нужно из расчета брать, ну, хотя бы по пять штучек на человека, так, чтобы э, закуска была достаточной. Uh -huh. И вот когда мы поместили туда раков, сверху мы накрываем свежей зеленью. Таким хорошим пучком. Петрушка не слишком яркая, но и лишняя она совершенно не будет. Угу. Вот. И обильно-обильно укропом. Теперь нам нужно довести их до кипения. Так. После этого мы их будем заправлять солью. А мы можем начать подготавливать наши брускеты. Вот Багет. Угу. Держи нож. Так. И э, нужно наискосок, верно, так. только чуть длиннее, да, нарезать. А я пока возьму сковороду. Сколько мне таких треба шматочков? Ну, сделай штучек. 5, шесть, так. семь. Семь – счастливое число. Так. Вот так завжди в житии трапляется. Гуляют на мальчишнику хлопцы, а готуя – кухана дружина. Ну, в данном случае мы с тобой готовим вместе для обоих компаний. Так, есть у нас 7 шматочков И есть у нас почти разогретая сковорода. Так, пательня у нас будет сухенькая, или чем мы с а, Нет, мы также их подсушим просто на сковороде, румяного цвета, но мы будем использовать масло впоследствии, так. оливковое. Угу. Сейчас нам нужно подготовить креветок. Угу. Каким это образом делается? Берем ножницы. Так. И э, подсовывает под панцирь просто разрезаем его. Фантастика, я все просто. Да. Разрезав, мы удаляем жгутик. Так. Вот. И фактически все, наша креветка к э, обработке готова. Наша вода закипела, мы немного убавим, чтобы она э, не убежала. Так. И э, обильно солим. Так. Соль с ложки рассыпая сверху само по себе мясо рака имеет сладковатый вкус и если поместить в соленый раствор он сразу же даст определенную жесткость мясу угу. и плюс ко всему соль несколько высушивает ну и такими свойствами обладает слуха ты вспомнишь, что треба столько много соли уверен угу. в нашем случае на три э, Литра воды мы добавили практически 4 полных столовых ложки соли. Uh -huh. Кипеть оно у нас должно ровно 6 минут, а, после чего мы снимем с огня, но не станем доставать раком, а дадим им отстояться еще 9 минут. Можно добавить еще дольку лимона. Скажи, Дим, а завитка точность 9 хвилин? Ну, потому что общее время приготовления раков 15 минут. Uh -huh. Если они варятся 6, то 9, соответственно, они должны отстаиваться. с креветками, а ты можешь тем временем подсушить а, наши будущие брускетки отлично их забок или через одного боку можно с обеих сторон uh -huh. вот у нас а, подготовлены креветки uh -huh. возьмем один крупный красивый помидор uh -huh. с расстоянием около сантиметра нарезаем помидор вдоль, после чего нарезаем его поперек. Получается у нас кубики. Mm -hmm. Кроме этого, возьмем душистого, свежего, прекрасного базилика. Нарезаем тонкой соломочкой. На это может дивиться вечно. Пока я это делаю, ты сними, пожалуйста, на тарелку наши брускетки. Сальса к брускетам готова. Так, и на той же сковороде, где мы подготавливали э, греночки к нашим брускетам, да. э, мы будем готовить креветки. Э, на оливковом масле. Так, она у нас э, и ранее прекрасного температуры. И укладываем. А сколько часу мы, по-моему, вы не смажили какого стану? А, ну, времени это получится около 4 минут. Угу. Внешними показателями будет кардинальная смена цвета креветок как снаружи, так и внутри. То есть панцирь станет ярко-красного цвета, а внутреннее содержание из прозрачного превратится в матово-белое. Тем временем мы сразу же можем и на сковороду, и на креветок их слегка присолить. Угу. отлично так. наши креветки готовы мы будем приправлять наши э, брускеты э, значит вот мы сначала заправим сальсу угу. сухим орегано, немного соли теперь их нам нужно почистить от панциря. Так. То есть всю прижарку, видишь, и подсушку, так сказать, на себя принял панцирь, угу. отчего он стал значительно мягче. Вот. А сами креветки остались очень сочными. Мы почистили наши креветки. Угу. А, теперь мы их разрежем. нам нужно доставать наших раков. Они очень яркие, очень красивые. Посмотри. Так, брускетки. Теперь э, перемешаем. А предварительно обязательно заправим оливковым маслом. И выдавим немного лимонного сока небольшим количеством так чтобы просто оно присутствовало а я же тем временем в тендеме продолжу с креветками возьмем красивую тарелку и начнем их выкладывать. Ну что ж, э, наше блюдо для мальчишника от, отварные, сочные, вкусные раки с э, закуской готовы. Остается что сделать? Пробовать им. Ну что ж, Юля, тебе выпал шанс приобщиться к секретам успешной мужской посиделки и отведать любимое блюдо большинства мужской аудитории. Сама не верю своему счастью. Но хотел бы тебе предложить это сделать в тандеме с хорошим бокалом студенного свежего пива за мужскую аудиторию. Я предлагаю тебе начать с брускеты, попробовать, как она у нас получилась, а я тем временем подготовлю тебе для пробы рака. Мене довго просити не треба. Так. М -м. Сейчас ти відвідуєш і э, свіжого, ароматного, вкусного рака. Знаєш, я потрошку починаю розуміти чоловіків, які э, в такому шаленому захваті від раків, тому що це дійсно ні на що не схоже. Це дуже смачно ніжне м'ясо. Надзвичайно тонкий смак завдяки травам, і дуже все збалансовано. І сіль, яку я так боялася, і оця от е, річкова трошечки нотка не схожа на решту морепродуктів і надзвичайно смачно. Дім, ну що можу тобі сказати, велике чоловіче спасибі за те, що ти мене навчив готувати справжніх правдивих соковитих раків. Варені раки з брускетами. Закип'ятіть воду. Додайте суміш трав, покладіть раків, петрушку та кріп. Доведіть до кипіння та додайте сіль. Наріжте багет з та обсмажте на сухій пательні. Видаліть із креветок чорний джгут. Додайте сіль до раків та варіть 6 хвилин. Потім зніміть з вогню і дайте їм постояти ще 9 хвилин. Наріжте помідор, базилік, змішайте та додайте орігану, сіль, оливкову олію та сік чверті лимона. Обсмажте креветки на оливковій олії 4 хвилини. Додайте сіль, очистіть креветки від панциря та розріжте навпіл. На брускети покладіть помідори з базиліком. При подачі декоруйте раків зеленню та лимоном.